Всем привет, это Юкис. Сегодня я буду показывать механизм, который называется камин. С автозажиганием, ну и автопотуханием. Нажимаете, он зажигается. Еще раз нажимаете, он тухнет. Сейчас я вам расскажу, как это работает. Он включает, ну и раздатчики выдают огонь. Потом, когда при повторном нажатии, ну вот, как бы он задвигается под раздатчик, адские камни задвигаются под раздатчик, и он тухнет. Сейчас я вам расскажу, как его строить. Строить его легко. Строим арку такую небольшую. Так. Сюда ставим раздатчики, 2 раздатчика. Ну, можете сделать хоть в ряд, хоть бесконечность таких раздатчиков. Ничего не изменит. Так, ломайте блоки. Ой, там один лишний сломал. И туда ставите липкие поршни. Так. Сюда ставите на липкие поршни адские камни. Ну все. Так, берем рычаг. Ставим сюда рычаг. Сюда блок. Сюда редстоун. Тут под шифтом тоже редстоун проводим. Сюда нужен... Сейчас. И сюда ставим красный факел, тоже под шифтом. Ну все. Механизм, в общем-то, готов. Осталось только заправить его зажигалками. Зажигалки нужно всего 2. Они проработают довольно долгое время. Так, его огниво. Ну и все, механизм готов. Включается и выключается. Что за мазафака? Да, простите моего друга. Все, спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь.